Тот зимний, ты это же летом не будешь носить? Не будешь зимний. А вот летний можно и зимой, и летом носить. То есть это дорогу годится. Да. Говорят, давайте так. Давайте, о, сегодня нашел ленточка. Я дожмусь. 45. 50. 45. 60. 60. 100. Ненормально. 150. Давай, вопрос. Давай 100, но только отжимания. Давай, вот я. Как это? Отжимания, чтобы не были вот такие. Давай так, да? Чтобы отжимание было вот. Учитесь правильно отжиматься, дорогие друзья. Вот каточки вдоль тела. Красиво, изящно, с удовольствием, с улыбкой. Голова вдоль пола, а не вот так сейчас. Ну что это за отжимание? Отжимания должны быть изящные, красивые. Если не нравится,